выпусти меня погулять. Нет. Там солнышко, хочу поиграть. Нет. Там птички, хочу их поймать. Нет. Ну выпусти меня погулять. Хозяин не пускает меня гулять. Все не хочу лежать, все не хочу играть. Я буду умолять, вокруг хотеть орать. Да я хочу гулять, пусти меня гулять. Но он не понимает кошачьих слов, и он совсем не знает, на что я готов. А если это плохо, закроет дверь, открою я ее, сбегу отсюда скорей. Ну, все-таки выпустишь? Я не буду далеко ходить. Только тут, у нас во дворе, на газончике. Можно? Я хочу